Боярчани зібрали кошти на тепловізор, який найближчими часами попаде в Мар'їнку під Маріуполем для нашого Віктора Саміленка в зону нуль. І дай Боже збережить життя нашому боярчанину і всім воїнам української армії. Відео! Меня зовут. Короче, Віктор Саміленко. Я житель города Боерка. Тобто, з самого детства Как родился здесь и здесь проживаю. И, конечно, спасибо это нашему э, мэру города Бойерки, Это Тарасу Добривскому. Ну, помог, конечно. Ну, я к нему обратился. Лично к нему обратился. Нашел его данные. Потому что очень надо было, потому что не было к кому обратиться. И, ну, то есть он не отказал. Все быстро очень произошло. Собрали такую большую сумму, собрали, конечно, за такое время спасибо большое Алене Сусловой, она немаловажную роль сыграла в этой ситуации. Она собирала, так как непосредственно она первый человек, который, то есть, работал с людьми, собирал, помогал. Тепловизор. Фирма, да, Quantum фирма. Ну, хотелось бы сказать городу большое спасибо за за помощь. Конечно же хотелось передать, вот, воспользоваться моментом, передать маме привет. Не часто очень звоню, потому что ну, не бывают возможности. Вот моей семье, жене, детям. Спасибо большое, что они меня поддерживают. Спасибо всем. Здесь ситуация такая, как у нас все верны присяги. Позицию не сдаем. В любом случае мы будем держаться до конца. Я благодарен. Я горжусь то, что я борьечанин.